Рудада, без микрофона. Здравствуйте. Здесь очень много уже было сказано, основные проблемы, угрозы озвучены моими коллегами. Единственное, что я хочу сказать, что позиция штаба по этому законопроекту одна, она не изменится. Мы категорически отвергаем этот законопроект, не рассматриваем вообще возможность его обсуждения. Сегодня в обществе со стороны инициаторов этого закона навязана повестка обсуждения, обсуждаются отдельные положения этого законопроекта по количественным ограничениям, по территориальным ограничениям. Есть те, кто говорят, что необходимо принятие градостроительного кодекса, земельного кадастра. Мы считаем, что никакие требования, ограничения, условия, которые будут включены в законопроект, они у нас работать не будут. Не будут, потому что у нас такая среда, институциональная среда. На фоне вот сегодня, когда президент запускает этот законопроект парламента, обратите внимание на тот фонд, который существует в стране. У нас идет бесконтрольное строительство в столице. У нас бесконтрольное строительство в хаотичной прибрежной зоне, где особо ценные территории, особо ценные земли. Причем эти земли законодательно обозначены таковыми. У нас органы государственной власти фактически сквозь пальцы смотрят на происходящее, и общество вынуждено требовать от подрядчиков исполнения действующего законодательства. Иными словами, принятие, включение в законопроект каких-либо ограничений, они вряд ли чем-то нам помогут. Никаких препятствий они не создадут людям, которые будут заниматься строительством апартаментов. Принятием этого закона мы фактически открываем окно возможностей. И даже если мы его приоткроем хоть немного, с течением времени оно будет распахнуто из-за того, что у нас безответственность, высокий уровень безответственности, высокий уровень расхлябанности, у нас колоссальные социальные проблемы и высокий уровень коррупции в стране. У этого закона существуют очень серьезные негативные долгосрочные последствия. Эти последствия могут отразиться на будущем нашего поколения. В том числе может фактически поставить наше общество в ситуацию, в которой оно находилось в предвоенный год. Не стоит сравнивать Абхазию ни с Дубаем, ни с Саудовской Аравией, там, с Арабскими Эмиратами. Мы не рассматриваем вопрос, хорошо апартаменты или плохо. В той системе координат, в которой мы сегодня существуем, в условиях нашей действительности в Абхазии, тема апартамента недопустима. Ее даже нет смысла обсуждать. Вот. И последнее, что я хотел сказать. У нас масса других проблем в стране, проблем демографического характера. И инициаторам закона в большей степени нужно уделять внимание именно этому вопросу. В конце концов, здесь было сказано, что абхазский народ проливал кровь за эту землю, завоевал свободу и независимость не для того, чтобы мы обеспечивали жилплощадь иностранных граждан. Спасибо.